Приветствую всех, дорогие друзья! Меня зовут Кобзаренко Диана, город Южноукраинск. У нас сегодня прекрасная погода, выпал снег. Хочу поздравить всех вас с наступающими новогодними праздниками. Пожелать вам счастья, здоровья, всего самого-самого лучшего, чтобы ваша жизнь была наполнена только яркими, красивыми красками. А сейчас я хочу поделиться с вами результатами моей семьи от применения продукта компании PL Go. Самый основной результат, который есть в нашей жизни, в нашей семье, это результат моей мамы, который я восстановила после инсульта, который произошел с ней в прошлом году, 21 декабря. Это был 5-й инсульт, самый страшный для нас и для нее, я так думаю. Вот. И благодаря тому, что пришлось взять себя в руки, не испугаться и принять решение, мы с папой приняли решение начать давать маме продукт компании PL Go. Я благодарна Алене Хоменко за то, что она смогла достучаться до меня и рассказать мне и объяснить, что этот продукт моей маме поможет. Закрыв глаза, я просто поверила этому человеку, потому что я знала, что этот человек не обманет. И сейчас моя мама вместе с нами будет праздновать свой Новый год, свой настоящий Новый год, первый Новый год после вот этого 5-го инсульта, потому что мама была в коме, и медицинские специалисты сказали нам о том, что, возможно, наша мама не доживет до Нового года, но благодаря продукту, благодаря нашей вере, наша мама снова с нами. 5-й инсульт побежден. Да, конечно, нельзя сказать, что она там бегает, прыгает и тому подобное, но она ходит, она кушает, да, она немного разговаривает. Есть свои проблемы с головным мозгом, но сами понимаете, да, 5-й инсульт, 5-й. Это даже не 1-й. Вот. Но мамочка моя молодец, она вместе с нами, и она держится. Очень-очень хорошо держится. Я счастлива и рада. Вот. Знаете, по ходу того, как все начиналось, результатов было очень много. Не хочется сейчас их все перечислять, потому что вот этот основной результат, он самый мощный. Еще один результат моей мамы – это то, что, принимая продукт, антипаразитарную программу, у моей мамы стали отсыхать и отпадать папилломы. Знаете, я сначала думала, что это родинки, но в результате оказалось, что это не родинки, это папилломы. И они просто сохнут и отпадают. Для меня это было просто, как говорится, шоком. Я не ожидала, что мы не ставили за цель избавиться от папиллом, больше мы восстанавливали маму после инсульта, но в результате, да, произошло вот такое, как говорится, улучшение состояния здоровья моей мамы. Результат моего папы совсем меня обрадовал, потому что буквально недавно, пару месяцев назад, мой папа переболел ковидом очень серьезно, очень сильно. Он попал в больницу, вот. Но благодаря продукту компании PL Go, благодаря нашим леденцам, да, как многие говорят, я на них говорю чудо-леденцы. Мой папа вместе со мной. Да, он какое-то время говорил о том, что слишком сладко, слишком много конфет, но при этом продолжал их кушать. Я давала, он их кушал. Вот. Это самый лучший результат моего папы. После того хорошего результата, который произошел с моим папой буквально вот недавно. И это результат такой, что, знаете, как иногда какие-то свои проблемные состояния здоровья мы несем на протяжении всей своей жизни. Мой папа всю жизнь, начиная с молоду, очень сильно храпел. Вот. А сейчас он совсем избавился от храпа, понимаете? Он спит на спине и не храпит. И я удивляюсь. А раньше нельзя было находиться в соседней комнате с закрытой дверью, потому что ты все равно слышал его храп. Сейчас мы спим
открытые двери и у них в комнате, и у меня, и я не слышу, как он храпит. Это просто чудо, это удивление для меня. Как это сработало, я не знаю, пробовали все возможные варианты, но в результате получилось, что вот продукт компании APL Go нам помог. Есть много результатов, есть результаты мои, есть результаты моей внучки. Еще хочу сказать, что принимая продукт компании APL Go, у меня в одном месте начали восстанавливаться мои натуральные волосы, цвет волос, потому что я с раннего возраста посидела, вот, и все время красилась, поэтому сейчас, когда я вижу вот такое вот чудо, да, то я очень радуюсь, что продукт работает. Я избавилась от налета на зубах, всю жизнь страдала от этого, периодически ходила к стоматологу, вот. Сейчас у меня нету ни зубного налета, ни кровоточат десны. Это просто счастье, понимаете? Когда ты понимаешь, что твое здоровье с каждым днем улучшается, улучшается, улучшается. Также у меня, конечно, есть результат по моим коленям, да, от применения продукта. То есть единственное скажу, что на одной ноге, где было, скажем, медицинское вмешательство, восстановление немножечко идет сложнее. Вот. А там, где не было медицинского вмешательства, там просто прекрасное восстановление идет. Я очень этому рада. Ну, дорогие друзья, результатов очень много. Есть результаты и моей семьи, то есть по продукту АИС, помощь желудочно-кишечному тракту. Моим суставам помог стоп и слайд. Да? Мамочке комплекс определенный при инсульте помог. Но это все в комплексе работает, да? И дает просто шикарный результат. Дорогие друзья, что я вам хочу сказать? Не бойтесь, пробуйте. И если у вас действительно есть проблемы со здоровьем, просто поверьте продукту, поверьте президенту компании Сергею Сергеевичу Куликову о том, что этот продукт, он действительно работает, и он поможет вам. Поможет не только в состоянии здоровья, он вам поможет и в финансовом плане. Немножечко, а кому-то и много, улучшит его финансовое состояние, расширив возможности своего кошелька. Ну что, дорогие друзья, я буду заканчивать. Счастья всем, здоровья, крепкого-крепкого здоровья. И если у вас есть желание поправить свое здоровье, и вы хотите знать, как это сделать, пишите, звоните. Все мои контакты будут под видео. А я вас крепко целую и обнимаю. С вами была Кобзаренко Диана, город Южноукраинск. Люблю вас. Пока-пока.